Благотворительной акции, инициированной главой республики Махмудом Али Калиматовым, на 4-й день проведения Мехксара задействованы все без исключения населенные пункты пригородного района. САГ доставит малоимущим, многодетным семьям мобилизованных, сиротам и лицам с ограниченными возможностями здоровья. В продуктовый набор входит самое необходимое. У многих семей нет финансовой возможности накрыть столы на мархаж или просто приготовить разнообразные блюда на ифтар. Именно для такой категории жителей пригородного района сегодня будут раздавать САГ. Контролирует процесс погрузки и отправки Минсельхоз Ингушетии, координатор благотворительной акции Миннац региона. Сегодня в рамках проведения акции Мехкса выделен день для пригородного района, и сегодня на населенных пунктах пригородного района будут раздаваться. Всего выделено на пригородный район 300 комплектов. Мы все знаем, что в комплект входят самые необходимые продукты питания. Это мука, сахар, мясо и также для праздничного стола и сладости, различные сладости. И мы через наших имамов пригородного района и через фонды, которые у нас там работают, это активные ребята, через них уже будем раздавать. На каждый населенный пункт, в зависимости от населения населенного пункта и также в зависимости от количества малоимущих будет определяться и количество. Здесь по количеству также мы с ними уже, с жителями пригородного района, согласовали полностью, в каком населенном пункте и по сколько комплектов будут раздаваться. Уже на их усмотрение, так как у них каждый населенный пункт сформирован свои списки самых таких остро нуждающихся, так и малоимущих, разных категорий людей, которые попадают под категорию закат и которым обычно и раздается ИСА. Активную помощь в проведении благотворительной акции оказывают студенты колледжей при Ингушском государственном университете. Мы собрались вместе из разных колледжей, гуманитарно-технического при университете, медицинский колледж при университете, собрались вместе сплоченно и помогаем нуждающим в этом благом деле. Я рад оказаться в этом месте и помогать нуждающим людям в этом священном месяце Рамадане. После погрузки направляемся в село Ангушт. Сначала к Хади Аздоевой. Официального дохода у женщины нет, поэтому продуктовому набору она обрадовалась. Поблагодарил главу региона Махмуда Али Калиматова за оказанную продуктовую помощь и Исаак Ациев. В раздаче САГа принимают участие молодые люди из этого же поселения, знают адреса малоимущих наизусть. Ведь акция проводится ежегодно. Жители села Ангушт спешат поблагодарить инициатора акции за простое человеческое внимание. Спаси себя от ада, дав в качестве садака хотя бы половину финика. Так завещал пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, своей жене Айше. Быть щедрым и отзывчивым он завещал и всем своим последователям. اشت بوخ بشخنو ديال إلش عليه الصلاة والسلام تحت سنة الطير تحت غيرت شان مخارع أنقشت بريش حش بيحكا بعث حش بيحكا رجع كذيك حنا ترونخ نسقولو يلوج به صدحنا اشت أختي بار غديش سمق دال سرجعه سمق دال دقش حمن غدو تسان عني ألش تحميتي حجدي ديزج دال أختش خنز ضد واتش دال رزق بيده كذيك حنسنا قطو إيش دقرة حمنا از دقة حق حجد ساق دقش حماده تحق سنا حما شيء حن كذيك يخوز قدوش حما از أخش تدخيت يعتو بالي تدو برز إيت درد دشو درد دي ملخ إيتي أشت بوخبو. География добрых дел расширяется с въездом в село Дачное. Останавливаемся у дома Евлоевых. Встречает нас многодетная мать Залина.
Едак молятся отчины, едак ждак отчины. Да, умяшли удовчу. Узнав о цели нашего визита, Лиза Яндиева обрадовалась. Сама безработная, мужа нет, живет на пенсию. Лично мы вот тоже малоимущие. Это очень огромная помощь для нас. Очень благодарны главе Ингушетии Махмуду Али Калиматову за помощь в пригородном районе. Оставшись без мужа, на одну пенсию живет и Мадина Яндиева. Продуктовый набор – это большое подспорье. Всего для малоимущих жителей сел Дачное и Годоборшево отведено около 100 продуктовых наборов. Распределением сага занимается организация Даймох. Оста нуждающие мискаш дайда больше исти он хобл семир списка что геология дал муклахан дадик дадулант шоу дахт шуга дал хадайтачин вайпача дал قابل садул дес хаир марх масна дал قابل дулт дал барса дал беркатиюль. А для малоимущих жителей села Донгарон отведено более полусотни продуктовых наборов. 55 сады. Тахана 25 трепх и стади радиант про шахат кашла ханс уз дисары дай хадиq ямашини хадин да кегинах бу дай хадиq даху телефон дай хайти хай вах حتى بيحكاش يساعده يعني شبل جنيت وز دال ديس قابل صادلت يرحديتاش بتشاهي شنو وز ديحكا. У кого нет личного транспорта, забирают сами. По возможности отвозят своим родным или соседям. Взял свой продуктовый набор и поздравил мусульман с наступающими праздниками и Хамид Тимиев. Ига халон мяляз бол яхта даст ему шутли до масни вала мягко бус балоса гад ирздолж беркати шухалтер вей аста вей вала мягко албизм барс шоны дәряс хал яса дейтачун дәряс хал шоны кегина дәряс хал. Благотворительная акция Мехксага проводится уже на протяжении 4 лет, как в Рамадан, так и на Курбан-Байрам. В этом году беспрецедентная по своему масштабу охватила территорию от Малгобека до Джейраха. В общей сложности было подготовлено 3000 продуктовых наборов. Туда вошли мясо, мука, сахар, подсолнечное масло, рис, чай и финики. За 4 дня саг доставили малоимущим, многодетным и семьям мобилизованных, а также лицам с ОВЗ и детям-сиротам во всех населенных пунктах Джейрахского, Сунжинского, Назрановского, Малгобекского и пригородного районов. Сделал дело, а спасибо в речку бросай. У нас благодарный народ, очень благодарный, сердечный народ. И они в действительности Сара, Баркал Олца, но самое главное, Док Воздух. Она вот просто женщина, семья, дети. Мы же понимаем, что тяжело люди живут. Вот я вам честно скажу, я халдол нахби, я нечистоплотный нахби, я хакимиш би, а жил муали, да, хакимиш до жлат, должен бы дать, дать. Я вижу вот в вагончиках, да, живут 783 человека, семьи, у нас вагончик. И вы знаете, вот как это вот не делать? Поэтому вот эта мысль пришла 4 года назад, как я пришел, и мы начали формировать. Создали фонд. Фонд собираем деньги, значит, оплачиваем все это. И самое главное, продукцию мы берем ее здесь. Наши, в основном мы оставляем здесь прибыль нашим производителям, сельхозпроизводителям, продавцам, то есть. И мне было крайне огорчительно настолько, когда я видел первый год Арлин Сагмавису, но 75-85 кил картулдакаш. Я переспрашивал, как это. Вон, там в других регионах 27-35 максимум, а у нас 75-80. Сюда квартал доело. Мне сказали, я спросил, сколько нам нужно
картошки, чтобы обеспечить республику картошкой. Мне сказали 40 тысяч тонн. Мы в прошлом году ее выкопали, уложили 57 тысяч тонн. И цена упала до 20. А сегодня вот сказали, что у нас на ярмарках 17 тысяч, а в магазине 17 рублей, а в магазине 30. Тем более импортно. В Икарской квартале. А сейчас, вот вчера уже информация пошла, и мною была поставлена задача, что мы дважды увеличиваем картошку, овощи, производство. Это же тоже мы людям даем возможность, сейчас опять подсобное хозяйство, свои огороды, конкурс опять, сейчас у нас в этом году тоже, мы уже 2 провели, 3 будем проводить, и мне приятно, что парник жаловать ее вот премию, которую мы дали за это, понимаешь, ну не знаю, судом государства, что они же хотят что-то делать. Глава призвал меценатов поддержать благотворительную акцию «Мехксах», и они его услышали. Махмуд Али Калиматов поблагодарил бизнесменов, принявших участие в этом богоугодном деле. Я не соревнуюсь с людьми, мне это не надо, я самодостаточный человек. И вот как мне приятно там, вот Шериф, он все эти года делал, я с ним говорил. Он говорит, а можно вот так вот? Я говорю, нужно. Десятки тысяч он для детей там помогает, да. Ну, еще кроме того, что мы запланировали с ним. Барахоев Бекхан, да, он тоже, вот всех военнослужащих, он был у меня перед отлетом. Но вы знаете, что он бассейн, да, кадетам сделал. Плавать не умели. 276 кадетов, а плавать умели 18. Понимаете, бассейн он сделал, извините, это около 300 миллионов, а потом... Насколько он ребятам нам помог, которые у нас уходят. Благотворительные фонды. Вот. Они тоже много делают. Там Тишин, я знаю. Потом вот это мне сказали, Картоевы. Значит, надо показать. Зауровы. Понимаете, их надо. Они же не просто это... Дахбяхка. Шейн Сагин. Шейн сын Иры. Шейн Цамолчин Иры. Сагмулой. Поэтому я думаю, мы должны поддерживать и их. Поддерживать, кто старается. И особенно важно, мы вот недели 3 назад, март 20 мы СВО отправили. 25 тонн. Вот туда ездил Гагиев, ездил туда Татриев, лично отвезли. Мы системно идем, да, 4-й год уже. Я слушал много дичи, я помню, говорили, Датхуач, Сада, Бусупсагвити, Кирсталия. То есть, понимаете, просто надо быть человеком. Можешь сегодня помочь, помогай. Завтра день даст тебе жить Всевышний, будешь завтра помогать. Поэтому Баркалхалт всем. По грубым подсчетам, за 4 года проведения благотворительной акции Мехксага раздали около 30 тысяч продуктовых наборов. Согреты сердца тысяч семей. Это и было главной целью. В этом году задача выполнена на все 100%. Адам Мережков, Сулейман Костоев, Новости 24.